расскажи, что мы не как живем в жизни, за нами сидят женщины. То есть, мы находим это еще восприятие восприятии Если машина да? За эти посетов, машины, за нами следят женщины. то есть, вот такая вот ситуация. Да, про камеру она напыляет, а об этом говорил. То есть на данный момент, да, и хотелось бы отдельно сказать, что, что, касается содержания по страже, то где содержат меня по страже, Фактически они должны мне альтернативный с самого начала должны были избрать альтернативный способ меры зарубежного запаса. Значит, они умышленно содержат меня, пытаются корпоративно со мной разбираться. Здесь речь идет о круговой поруке То есть у нас милиция, прокуратура суды – это общая связка. Суд замыкается. Почему перкута или где на улице? Из-за того, что знали, что их действия будут без наказа. То есть, соответственно, если вы на улице, если вы они никогда не уголовную ответственность. соответственно, прокуратура никогда не будет расследовать эти уголовные дела они никогда не будет Соответственно, суды не будут никогда избирать в отношении э, пирщиков, э, за миру запобежного запада. та же ситуация и здесь, и это как, это, это как пример круговой поруки. Вы на сегодняшний день суды превратились фактически в административный орган, который утверждает те обвинительные акты и те требования прокуроров, которые их выставляют. То есть если прокурор говорит, что столько-то, столько-то, то срок, суд просто утверждает, объективности в рассмотрении тех уголовных не существует. На данный момент в тюрьмах, чтобы вы понимали, в тюрьмах люди содержатся по три с половиной года, по четыре с половиной года, содержатся безосновательно. То есть на данный момент надо говорить, что на в условиях содержания, именно тюремного в условиях содержания, речь должна идти. Вообще, о, это глобально, это, кстати, правозащитникам, кто здесь присутствует, присутствует надо обратиться. Чтобы содержание, тюремное содержание под стражей должно приравниваться один день, двум, потому что особые условия содержания, час прогулки. Это не лагерное содержание, поймите. Люди ограничены, люди живут часто в таких условиях, что, ну, есть это. Ну, дух вообще практически невозможно. Да? То, что касается, то, что касается условий содержания, тоже условия содержания у всех разные. У кого больше могут родственники помогать, слава богу почет и хвала, люди более или менее как в тюрьмах содержатся благодаря своим родственникам. Да? Те, кто не могут, соответственно, ну, фактически не ведут нищенский образ жизни. Слава Богу, что поддержка внутритюремная, слава Богу, что ну, есть как бы люди нормальные, которые организуют поддержку и поддерживать людей в тюрьмах, и не в зависимости от твоего социального статуса, это огромное спасибо, это, ну, какой-то, знаете, человечность, которая располагает тебя к этим людям, да, ты становишься, как бы, ты, со составной общего. Вот. Еще раз говорю, господа, надо ставить вопрос перед народными депутатами, чтобы также у нас содержание под стражей в тюрьмах, да, в данном случае в следственных изоляторах, один день приравнивался к двум. Я вам скажу. Половина, половина, тех, кто сейчас содержится, даже сейчас содержится в лагерях, если им засчитать этот срок содержания под стражей в тюрьмах, они выйдут. Они реально просто мучаются. Они их содержат по три с половиной года, по четыре с половиной года. То есть с учетом этого у них все срока позакрываются, и люди просто приходят на свободу. Они реально просто мучаются. Просто мучаются. Это не, это не исправление. Это просто людей приводит в такое, как бы их на пятки приводит в сходское состояние. Слава Богу, почет и хвала тех, кто держится, не остается, тех, кто борется, тех, кто судится. То есть их специально загоняют в такие рамки, которые человека принуждают пойти на условия прокуратуры. На условия суда, то есть на какую-то какую сделку. Да? То есть это нечестно. Это нечестно, прежде всего, перед гражданами Украины, это нечестное, нечестное отношение, поскольку у нас равная сторон да, в уголовном процессе, это прежде всего нечестно, это неблагородно. Власти, власть неблагородно относится к своим гражданам. Это да? мягко говоря, неблагородно. То есть, еще раз говорю: это очень важно, очень важно. Обратите на это внимание. Как, ну, представьте себе, вы не представляете, что такое в тюрьме содержаться 4,5 года, да? 3,5 года. Это, это кошмар просто. Так, а если реально этот срок засчитываться будет герой, то в таком случае человек отсидел 7 лет, ему проще сразу же освободиться и уйти. Я говорю, что половина лагерей будет освободятся, будут нормально на, на свободу. Средственных изоляторов будет, тоже освободят. Перестанут вот такой способ органы прокуратуры утратят возможность на них влиять, давить, сделать, поднимать себе вот этот уровень, да, дутый уровень раскрываемости, якобы, да, и э, притягнуть на него криминальной ответственности. То есть фактически это все искусственно. Поймите, все искус, искусственно. То есть э, людей притягивают до криминального ответственности с грубым порушением. Ну вот, как пример, у меня был один из э, людей, с кем я там общался, у него закончилась мера зарубежного захода. Вы думаете, его освободили? Нет. Ждали следующего дня, сообщали в суд, что у него закончилась мера зарубежного запада. Его доставляли в суд для того, чтобы ему избрать меру зарубежного захода. Ему продлили срок с нарушением. То есть 12 часов человек фактически незаконно задержался в отражении в следственном изоляторе. И это... Это не вина сотрудников следственного изолятора. Они боятся. Они боятся прокуратуры. На сегодняшний день прокуратура в Украине это карательный орган. Поймите, не Беркута. Прокуратура это карательный орган. Прокуратуру боятся милиция, прокуратуру боятся суды, прокуратуру боятся все. То есть на сегодняшний день карательный орган в Украине это прокуратура. А сотрудники следственного изолятора, чтобы вы понимали, они всячески, ну как-то ну, стараются как бы облечить, но они не могут, они, они конкретно получают команду. И, ну, грубо говоря, люди останутся без работы, люди останутся на улице. Да, сотрудники. То есть вот речь идет. Понятно, что какие-то моральные принципы, ну, не, они они, поймите, они в системе, они не могут бороться против системы. Против системы можно бороться только из Внутри системы тяжело бороться. Я, я вас очень прошу, пожалуйста, надо ставить, надо, надо доносить до ведом. это очень важный вопрос очень важный вопрос, чтобы людям засчитывали день содержания по страже за два именно тюремное содержание потому что, ну, ну, ну вы себе не представляете, ну, что такое тюрьма когда ты, ты фактически сидишь, да, тебя неизвестно, когда тебя выведут погулять то есть, ну, не хватает сотрудников, не хватает э, режимников, не хватает э, оперативников, которые выводят. ну, то есть, фактически Андрей, ну ты же знаешь, да, ну, можно поставить вопрос. но ты же ты же знаешь, что день содержания в тюрьме это не день содержания, э, э, под, ну реально отбывания наказания в э, э, колонии. То есть mm -hmm. это две больших разницы. И во всем мире, во всем мире, речь идет о гуманности. То есть в данном случае гуманность отсутствует. Но, что -то напомним о тебе. То, что касается этого конкретного дела, ну я вам скажу да. так. Значит, изначально оснований брать меня подстрашивают не было никаких. То есть это дело конкретно. Покейти зал с удовольствием. На... Это, это за как... Да, это дело да, для воружении. того, чтобы фактически меня как бы запускали Помолчи, пожалуйста. Я это сделано для того, чтобы, во-первых, меня...